Хотел показать вот такой вот холодильник LG. Общий литраж 223 литра. Это основной камеры. И 80 литров морозилки. Экономия энергии до 32%, а 2 плюса класс энергопотребляемости. И очень бесшумный практически. Чуть ниже в описании оставлю ссылку на приобретение такого холодильника. Так, морозильная камера у нас присутствует. 3 больших выдвижных ящика и один маленький выдвижной. То есть под какие-то, допустим, фрукты маленькие, либо под ягоды, заморозку можно использовать. Инверторный двигатель, что позволяет дополнительно экономить энергию. Внутри у нас вот такие вот полочки. Недавно такой вот привезли его. Показываю. Выдвижные. Здесь у нас на открывающейся дверце вот такие вот полочки под хранение мелких продуктов, либо под яйца. То есть под яйца полочка, либо под бутылки. Всем рекомендую к приобретению. Пока-пока.